Газові аероперекриті. Произошли выстрелы, погибла моя дочь, погибли мои соседи рядом все. И понимаете, я бы хотел, чтобы вы посмотрели, что у нас это русский мир делает. Что он делает в нашей Украине, я не могу понять. И хочу, чтобы вы посмотрели, где воронка находится. Идемте покажу, чем они стреляют в наших людей. Вот он пришел, корреспондент. Здесь погибла моя дочь. Здесь погибла моя дочь. Вот в этом месте. Вот здесь моя погибла дочь. Она пошла в туалет. Вот так вот получилось. Газові аероперекриті.